У нас уроки верховой езды сегодня тут. Нил прыгает, я говорю, хорошо, что нет соседей снизу. Сначала на панде прыгал, но на панде не так удобно, она не резиновая. Потом привез коня. Нет, это осел, это же не конь. Так, куда ты близко так припрыгал? Это майс. По-русски. Это майс. Всем привет! Сегодня у нас в третий раз наступила зима. За ночь. Вот так. Вчера ни снежинки не было. Ой, сейчас, чтобы вам видно было. Видите? Неплохо так выпало. И сейчас еще идет, по прогнозу, до часу дня будет идти. А мы собираемся в горы, в лес за елкой. Андрей, он еще не готов. Еще в домашнем костюме бегает. Пойду раздевать. В общем, поедем, поищем елку, найдем какую-нибудь хорошую, срубим. В этом году бесплатно. 3 елки на человека можно. Но нам одна надо. Так что Да, вот. и мы поедем пятером. Пятером за одной елкой. Полину отвезли на работу. Андрей отвез сегодня к 8 ей. Нам надо к 3 вернуться уже. Так что долго не погуляешь. Потому что Полину забирать в 3 с работы. Ну, надеюсь, к тому времени мы найдем хорошую елочку. И привезем. Да, Мил? Ну, он уже тоже готов. Лохматый. Стричь пора. Я снял Дейзи. Пользуется. Вон карета едет, амиши. Крутит от колес, дает энергию. А я не знала, что у нас в штате есть амиши. Может, это так, просто прогулочная коляска, кого-то на экскурсию везут? Если в шляпе, вот, может быть, амиши едут, но все равно, что с огоньками. Может, так кто-то? Катают кого-нибудь. В шляпе? Закрытая полностью карета. Ну да, зима ж не видно. Не амиши, наверное, так кто-то просто выехал покататься. Потому что я не думаю, что они использовали бы электрические огоньки. Ага. Хотя, может, это продвинутые амиши. Кажется, туда мы ехали меньше. Так, Андрей свернул не туда. Так я тут поснимаю вам. Едем по такой улочке. Здесь чуть больше снега. Что не туда? Сейчас посмотрим, Домики. у кого красивая елка в доме стоит. Пойдем, берем. Заберем, да, лучше во дворе. У нас же демократия, надо, чтобы у всех было одинаково. Нет, заберем у богатых и возьмем бедных. Вон старый дом, вон лес весь. Каменный камин такой. О, Кевин, вот я Кевин такой такая. домик. Нашему, если так насчет 25-го, ну 25-го нет, 26-го уже начнут выбрасывать, можно еще хорошие елки. 1 января. Даже 1. О, какое солнце сзади. В зеркале. Вот еще Кевин. Что тут скользко? Что-то водит туда-сюда. Снег. Это большая. Ничего себе тут у них. Домик. А, где-то еще. И это что-то жилой дом. Красивые деревья. Сколько там градусов машина показывает? 17. Морозец. Это -7 где-то. Так, въехали мы на территорию леса, где можно рубить. Вот сейчас пробираемся, едем вон к тому лесу, к этим елкам. Надеюсь, они не сильно далеко от дороги. И будем искать елку там. Все, выгрузились. Идем елку искать. Нил у нас одет. Папа мой уже куда-то убежал. Потом будем его искать, когда елку найдем. В прошлый раз искали. Вот семейная традиция елку. И со снегом везет. Который год в день поисков елки много снега. Вчера ж вообще ни снежинки не было. Мы идем по дороге елку искать. Вряд ли, конечно, найдем.
Воздухом подышим. А тебя там вообще в лесу, Андрей, не найдем потом в этой охотничьей куртке. Хоть бы оранжевое что одел. Так, надо с дороги сходить. А то, что мы так елку не найдем. Тут разделились, зашли с мамой и с Нилом вот в такой лес. Нашли вот такую елку. Так, вам против света, не знаю, видно или нет. Но нам такой высоты не нужно, конечно. Но можно обрубить низ потом. А так она вроде ровненькая и даже не сильно редкая. Мама, Но никого не можем дозваться, чтобы пришли, Мам. посмотрели. я пробую снег с ней, чтобы когда отрубили, снег не падал. А, так ты сразу стрясаешь. Ну давай. Так, что-то там мама еще нашла. Что там? Еще одна? А я эту издалека увидела. Она пушистая, но непонятно. Она... О, вот это красиво. Это пушистенькая. И тоже, если низ обрубить... Что, с одной стороны? Ну, я не знаю, с какой стороны. Вот тут вот у нее дырка. Как-то нету веток. Нет, та ровнее, наверное. Это пушистее, гуще, но все равно у нее как-то это... Дыра, вот здесь вот дырка. Ничем не завесишь. И она кривая, ствол. Не, ну верх ровный, если низ обрубить. Не знаю. Так, нет, какая-то не очень. Та лучше была. Надо пометить, а то мы сейчас уйдем. Вон она та елочка. Хотя издалека вроде как редкая. Снег лежит, так вроде не сильно редкая. А так прям не знаю, надо подумать. Сейчас что-нибудь еще, может, найдем. Вот такую елку, да? Если смотреть вот с этой стороны. Так нам надо, чтобы она красивая со всех сторон была. Одна сторона для нас, а вторая в окно уже будет смотреть. Мы же ее не в угол ставим. Вот, вот это. Но только это выше, чем можно рубить, по-моему. Такую высокую нельзя рубить. 15 футов всего. Сейчас залезу. Иди сюда. Ой, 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 снег за шиворот сыпется. Ну так она красивая. Так а лысой стороной в окно будет. А так она ничего. Там совсем лысо, она как-то вот с этой стороны. Андрей! Все, Нил устал и елку нашел. Вернее, это Андрей нашел. Вот эту. Она ровненькая, пушистенькая. С нее уже половину снега обтрясли. Правда, не сильно высокая. Может, до потолка. Фу, это мы тут гуляли вокруг. Тут высоковато, воздух разреженный. Не до потолка, может быть, чуть-чуть. Как бы низковато, но зато красивая, пушистая, мне нравится. Если под самый корень ее, то, может, и, в принципе, и высоты хватит. Теперь Андрей побежал папу искать. Орали на весь лес, он не отзывается. Куда-то вообще так далеко ушел. Вот. Так что, скорее всего, ее будем. Ну, сейчас Андрей еще где-то там бегает. Еще кричит, большую нашел. Не знаю, может, сейчас схожу, посмотрю. А так надо сторожить, чтобы их, ну, правда, тут кроме наших следов, других следов не было. Были там чуть дальше люди с собаками, мы видели. Но они или на охоту, или так гулять приехали. Надо идти в машину с инструментами Андрею и рубить. И мама фотографирует. Снег хороший. Так, ладно, пойду к Андрею схожу. О, какой снежный ангел получился. Видишь? Я говорю, не надо ни мультики, ни игрушки. Ребенка в лес вывез. Ребенок занят. Куст какой-то обдирал, палкой что-то ковырял. Мама пошла. Так, Андрей побежал за пилой. И вроде где-то там слышали папин голос. Папу потеряли. Я говорю, беги за пилой, рубим елку, пойдем папу искать. Он как, унесся куда-то. Без связи, кстати. Тут связи нет, но у него даже телефона с собой нет все равно. Красота, тишина. Покой такой. Так мороз, -4 показывает. Хотя здесь, наверное, чуть больше, там -4 в городе было.
Снежки не лепятся. Не. Хотя так не чувствуется, не ощущается мороза. Мне сказал, ему жарко, пока мы тут ходили. Так, все, рубим. Высоко рубишь, надо было ниже подходить. Ну, Там кривой пень. 10 сантиметров оставил. Ну. Ай, ну все, будет короткая. Давай другую. Смолой пахнет, или ну, елкой пахнет, когда струю рубить начали там. Оба, все. Нормально, Ёлочка. ты ну, хватит высоты вам. Макушка вешалась? Хватит, еще в подставку ставить. Ну, так и все. Понюхай, варишь. Вот нижние ветки надо будет. Какими-то пахнет. Отрубить? Я елка цитрусовым каким-то. Нил, ты там что делаешь? Сейчас дорогу назад надо найти, чтобы Что искать? не Прямо, через дебри. прямо и прямо. Так, а сюда? Ой, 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 я чуть Да, не ну, упала в землю. По густоте вообще. Так, все, берите, понесли. Вперед, Пошли. пробивайте. О, так она густая, даже не взяться. Не сломайте только ветки. Дайте, я один. Не обломай. Один понесу, а вы мне дорогу лучше показываете. Так, А то помогите Нил, мне отходи. её выше поднять. Лицо отворачивай. Ой, зараза! Много! Ты сложи ее. Все, Все? Ты там видишь, куда идешь? все нормально, нормально. Идемте. Давай. Тяжелая? Пахнет. О, хорошо пахнет. О, все, давайте, показывайте дорогу. Ты хоть смотри, куда идешь, чтобы видел. Так, Нил, все, не теряйся, пошли к машине. Понесли елку. Будем привязывать ее. Елка сама идет на ножках. Провалиться можно. Нил, аккуратно, давай топай. Дебри полезли какие-то. Так, давай. Идем. Я вообще люблю лес. Не знаю. В любую погоду. Вот приблизительно такая погода была, когда я курс на выживание проходила. Только снега было побольше. Там можно... Я провалилась вот так по грудь. И мы в снегоступах таких ходили. Потому что по-другому было не пройти, минимум по колено. В горах штата Вашингтон. Мы в такую погоду жили 6 дней в лесу. И не на одном месте перемещались там, естественно. С рюкзаками совсем. Мне классно, мне понравилось. Я люблю лес, не знаю. И в лесу я всегда почему-то знаю направление. Не знаю, где приблизительно выход, дорога, вот если я ее видела. В городе я могу заблудиться в 3 соснах между 3 домами. В лесу мне нормально. Так, Нил, давай, я жду, пока ты перейдешь. Тут давай проходи. Скорей. Аккуратно, да, проходи аккуратно. Так. А лес мне всегда нравится. Мне никогда в лесу не страшно. Некоторые говорят, как может быть не страшно. Здесь, кстати, в этом лесу медведи водятся. Табличка была. Аккуратней, типа гризли. Это я тут... О, блин. Я перчатку потеряла. Одна осталась. Пойду назад перчатку сейчас посмотрю. Несу под мышкой. Хотя вроде и мороз, но руки как-то не мерзнут. Даже телефон нормально держать. Перчатку потеряла. Вот она. Торчит. А кто на нее наступил? Ой. Так, все, пошли догонять всех остальных. А, вон там мама с Нилом еще. Меня ждут. Такие, о, распогаживается, небо голубое становится. Скоро солнышко будет. Такой вот вид на горы тут. И вот тут машина стоит. О, так они ее уже загрузили почти. Привязывают. Ой, хорошо. Тишина, красота. Тебе дать? Что?
что я тебе принес. А, вот зачем уже? Я уже тут. Нет, так вон там. Смотрите, какая красота. Не знаю, вам видно или нет. Облака прям на горы. Вот так. И лошадки пасутся. Низко. Или это мы высоко, или облака низко опустились. О, машине закрыла. А то, может, там из-за солнца не видно, против солнца снимаю. А вот какая еще природа. У нас тут облака на земле лежат. Красоте. Закрываем. Коля. Ну такой идеальной елки у нас еще не Андрей было даже снимает. из магазина. Да, классная елочка Ровно, получилась. пушистая, такие пушистые вообще сложно найти. За $2,5. Со всех сторон за $2,5, да. Ну сколько там на бензин потратили? И на удовольствие Бензин поездки. потратили на прогулку. Ну да. Со всех сторон. Так, ну в общем, сейчас мы будем Ровная, ее. красивая сейчас. Сейчас лампочками украсим, и будем потом- украшать. Потом снимем результат, конечно. Я еще сейчас покажу. Андрей сегодня с папой украсили. Вон сосульки на дерево повесили. И ящик сделали в виде подарка. Фольгой обмотали. Ну, теперь такая Бант сверху. идеальная Вот там ёлка, тут надо приехал ставить соседский на дом. следующий. Вот у нас еще. Оставить? Ну, где такую найти в следующий год? Да, замумифицировать ее для до Это- следующего это года. оставим, да. Так Вообще посадим, классно. если корни пустит, посадим куда-нибудь. Вешайте уже лампочки. Садим. Подарок кривой получился. Ну да, сетку вы как-то криво намотали. Ну, она длинная. Я, понимаешь, я искал, чтобы было 10 футов. 9 или 10 футов, тогда бы раз, и все. А я думала одну, А вот так так, две? сверху просто на подарок. Его не хватит так, потому что получается. Это ж я еще не показала, я ж камин уже украсила. Еще в предыдущем видео не показывала. Докупила в этом году пару вещей, то есть гирлянда, вот эти птички, это у нас было с прошлого года. Вот этот вот фонарик такой купил, туда свечку можно внутрь вставлять. И вот такие штуки с шишками. Купила 2 штуки, но сюда одну поставила, вторую вон туда. Так что у нас теперь тут красиво. Сейчас елку украсим, вообще будет праздничное настроение. Это Аганькина елка. Я еще включила, забыла показать. У нас же венок там висит. Он у нас в том году над камином висел, а в этом году решили повесить сюда на дверь. Так что у нас вот тут такая красота. Не видно нигде лампочки другого цвета. Тут одна была лампочка неправильно светилась. Со снегом совсем другой вид. Надо выйти на улицу снять дом. Вот еще шишечки Нил принес, я забыла. Они у нас с того года. Так что теперь у нас тут вот так. Еще на 3 шишки больше. А, вот еще такой домик купила. Вот. Цементный, он тяжеленный. А штатив всё. Так, вышла я на улицу заснять дом со снегом, пока снег не растаял. Вот, конечно, венок бы еще на двери подсветить. Посмотреть вблизи, что тут папа с Андреем сделали. Вот такой подарок. И сосульки на дереве. Дерево пока маленькое, разрастется, еще пару таких гирлянд купить, как будто обледеневшие. Так, сейчас на другую сторону перейду, чтобы виднее было. Сегодня этот дом смотрели. Завтра у этого дома будет open house. Мы внутрь сходили. Тут риэлтор был, расчищал драйвей. Говорит, хотите посмотреть? Мы хотим. Но я, правда, там не снимала. Но ничего так. За 440 тысяч продают. Наш лучший. Но все равно ничего. Вот так вот. Когда снег, оно как-то, конечно, белее. Крыша белая. Наряднее выглядит.
К следующему году надо купить лампочки еще по гаражу. Вот так пустить. Рамочки такие сделать. Тогда будет еще лучше. И оленей. Надо тут поставить. В этом году решили оленей не делать уже. Купим к следующему году. Сейчас елка в окне еще будет гореть, когда ее поставим. Это я иду показать еще веранду. Я вроде бы тоже не показывала. Вот такие на веранде висят. Или показывала. Мы мимо ехали. Вот так вот. Все, праздник к нам приходит, праздник к нам приходит. Создаем праздничное настроение своими руками сами. Надо подарки заворачивать. Вот елку поставим, будем заворачивать. Так, кто там в двери вылазит? Открыл. Началось украшение нашей елки. Вот у нас привет, Ваня и Лёля. Напоминание поездки на Гавайи в этом году. В феврале вовремя мы успели, до начала всей этой всех этих непоняток с короной. Вот у нас купили мы там украшения, дождалось своего часа, повесили уже. Сейчас лампочки намотали, сейчас игрушки повесим, дождик, потом покажу финальное. Звезда горит. Я никуда не могу, потому что очень колется. Где колется? Ну-ка посмотри. Сюда посмотри. Больно. Ну что, закончили почти. Можно было не украшать. Это без горящих лампочек. Да. Дождик, в смысле, и снег искусственный. А так загорается. Надо свет сверху выключить. Ну потом. Выключи свет, я хочу посмотреть в темноте. Лампочки. О, красота. Там выключайте тоже. Я сейчас выйду на улицу, с улицы с ним. Юбки же еще нет. С улицы юбку не видно будет. Да, еще не доделали. Еще вниз надо закрыть подставку, посадить игрушки. Красота. Всё. Ну, даже и при свете, Ну, и без честно говоря, огоньков. За все наши с тобой елки такой красивой елки у нас не было. Ага. Именно у нас. Пушистый такой, густой, да, это красивое Это получилось. на хорошей правильной форме. Хорошую елку нашли. Держит, как Ага. ровно. Тоже есть где-то. Звезду надо только другой, а то какая-то она цвет не совпадает с огоньками. Зажигает свет. С улицы снимать. Может ее сделать просто белые огоньки, без цветных. Она сейчас у нас вся такая серебристая. То цветные как-то. Не, нормально, мне нравится, когда меняется. Да. Ну, ладно. Белое некрасиво. Смотри, вот это зажигалось. Чисто белое. Не, белый тоже красивый. Не, ну если. Ну вон, больше ничего не видно. Так свет когда зажечь? Сейчас, не зажигайте пока свет, я с улицы сниму. Ну давай. Это на кухне Андрей сделал. Бутылки из-под вина запихнул туда гирлянды. Такая красота. Ой. Ну и еще тут из украшений у меня стол украшен. Сейчас я... Подожди, я видео сниму. Я сейчас, секунду. Еще я стол украсила. Ну тут, правда, не у нас делами занимался. Но если убрать всякие фломастеры, то вот такая подставка для свечей тут немножко понатыркала. И новый table runner. То есть этот рушник купила такой. Не правда, уже фломастером его вымысла. В общем, вот так все к Рождеству и Новому году готовы. Сейчас порядок наводить будем.